Всем привет, ребята, с вами я, Храпелкин-Перделкин, хе-хе, простите за отсутствие видео. Уже 2 месяца не было. Знаете, почему отсутствовало видео? Так вот что, мы находились в моем комплексе с Хренелкином, и на нас напал отряд больших отчимов. Базу взорвали, а мы сбежали. Остальные живы и здоровы. Мы все переночевали в хате Хренелкина, и после этого я взялся за постройку нового комплекса. После 1 месяца, а именно в феврале 28-го, я отправился атаковать лагерь этих даунов. Но нас ждала засада. Мою первую армию убили и меня ранили из пушки с черной материи. Я потерял сознание и очнулся я сегодня. Очень сильно болит голова. Но это еще не все. Оказалось, это уебище с названием ходилки Пиписькин стыбзил все. Мои бомбы, сука. Он смог подчинить зомби себе и приказал украсть все мои вооружения с помощью подкопа. Сейчас я вас прошу помочь мне, организация «Никто», помогите моим ребятам. Мы в полной жопе. Сегодня эта обезьяна сообщила о подрывании Луны. Его методы просто. Он подорвет ее. Кусочки этого говна упадут на землю. И писец нам булух. Мы соединенными силами Храпелкина-Перделкина придумываем план об обороне Земли. Сегодня Кратильск-Зрильщик начнет поставку бронетехники для защиты нашего комплекса. Но сейчас у меня тяжелое ранение, и я не могу отправиться к Катулайку. Сейчас вам скажет одну новость Кратильск. Всем привет! Сейчас у нас обстановка хреновая, но мы должны одолеть этого говноеда Канавнага. Я все понимаю, но он хотел убить своего брата и маму. Но он не смог, ведь наши силы велики. Были точнее. Сейчас это чмо спиздило все, что у нас было. Я готовлю новые танки и зенитные орудия для штурма базы Беложопого дебила. Также было сообщено о нападении на Марс. Был замечен дрон-долбоёб, который хотел найти склад с бомбами, чтобы подорвать все нах, но мы его первые грохнули. Ладно, больше нечего, не могу сказать. Ладно, ребятишки, ставим лайкосы и подписываемся на канал. Всем пакет, а? Ха-ха-ха, уроды, вы думали, что этот сладкопопочный убил меня, и он в это время бухал? Да и несчаст, что он говорил, это правда. У меня появилась военная галактическая группа, называется она... Перевод: галактические силы ходилки-бродилки. Да блять, не пиздите, что я спиздел. Почти все у Храпелуина, даже почти название спер, эхо. Вы просто все лошары. Мы у вас все забрали. У нас уже есть в вооружении черная материя и белая. Но где, бляха, фиолетовая? Мне нужно больше сил. Если вы знаете точное расположение этого артефакта, то сообщите в комментах об этом. Но печально, что меня киданул этот уебак из удар. Он обуссался от силы Храпелкина и ушел. И этот темный кот тоже. Остался только Шегарат со своими мертвецами. Ладно, мои пупсики, всем удачной, спокойной ночи. Чмок-чмок, по ебалу хлоп.